Уважаемые жители республики, Буррыт, добрый вечер. Сегодня с министрами из правительства республики, с депутатом Государственного совета Магомедовым Русланом Исамагомедовичем работали в Кайгородском районе. Посетили социальные объекты в поселке Поць и в селе Кайгородок. Провели встречу с жителями, расскажу обо всем по порядку. В поселке Поць мы осмотрели стадион с хоккейной коробкой, и, конечно, было очень приятно слышать, как жители рассказывали о том, как этот спортивный объект создавался. Создавался он всем миром, были привлечены средства жителей, спонсоров, республиканский бюджет в виде грантов, в том числе народный бюджет. В общем, все создавали этот спортивный объект. Сегодня он работает, что называется, в полную меру, в полную загрузку. Летом на хоккейной коробке сделан очень хороший мини-стадион для игры в мини-футбол. Уличные тренажеры заняты, как мне сказали, с 5 утра уже стоит очередь. И вот это очень хорошо, что сделали сами и сегодня используют в полном объеме. Также в поселке Поць мы ознакомились с работой местного дома культуры. И там точно такой же энтузиазм, с которым мне рассказывали о работе библиотеки. После реконструкции она стала модельной. И там сегодня полностью обновлено и книжный фонд, и приобретено оборудование, и мультимедийное, и компьютерное, мебель. И вот такой же настрой, что сегодня это точка притяжения для жителей всего поселка. И вот это самое главное, что проект не просто в него вложены деньги, а что он заработал, что он служит людям. В селе Кайгородок мы посетили строящийся визит-центр национального парка Кайгородский. Его планируют открыть к концу этого года. В визит-центре будут проходить занятия, мастер-классы с жителями района, с туристами, которых планируется привлечь. Будут проходить лектории, выставки, и можно будет в визит-центре получить информацию о маршрутах и мероприятиях нацпарка. В поселке Поць и селе Кайгородок провели встречи с жителями окрестных населенных пунктов. Очень, также, как всегда, большой перечень вопросов. Конечно же, ремонт дорог, строительство и ремонт социальных объектов, лекарственное обеспечение, поддержка малого и среднего бизнеса, обращение с твердыми коммунальными отходами, привлечение специалистов в учреждения здравоохранения, газификация и многие другие актуальные вопросы для жителей. По итогам встречи дал поручение правительству республики по всем обсужденным вопросам, поставили их на контроль для того, чтобы выработать решение. Также выполнил почетную миссию, вручил жителям Кайгородского района за многолетний добросовестный труд и вклад в развитие региона юбилейные медали в память столетия Республики Коми. В завершении, как обычно, эпидобстановка. В Республике Коми за сутки выявлено 219 случаев заболевания коронавирусом. Вчера было 215. Я сейчас вот буквально, когда буду говорить о вакцинации, все-таки скажу, как мы должны сейчас с вами реагировать, уважаемые жители, вот на эти эпидемиологические качели. Выздоровело у нас 310 человек. Наибольшее число заболевших, опять же, ничего не меняется. Сыктывкар-Ухта 82 и 41 случай соответственно. И Сыктывкарский район пошел на снижение, 10 случаев заболевших за сутки. По развернутым койкам ничего не поменялось, 2027 коек. По занятым мы выздоравливаем, 1410, вчера было занято 1447. Теперь по вакцинации. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить жителей республики, которые меня услышали, а это почти 2000 человек, которые за прошедшие сутки вакцинировались. Это очень здорово. То есть у нас на сегодняшний день 260 439 человек вакцинированных. Полностью завершили вакцинацию 241
241 тысяча 4 человека. И в республике, тем не менее, очень большой запас вакцины, более 140 тысяч доз. Теперь я хочу вот сказать, вот эти эпидемиологические качели говорят о том, что, к сожалению, мы имеем очень большой потенциал или большой объем людей, которые не переболели и которые не привились. Именно вот они в первую очередь и заболевают. Следовательно, у нас только один путь – это только вакцинация. И вот то, что у нас, еще раз говорю, спасибо большое, что вы меня услышали, и вакцинация за последние сутки действительно приросла, число вакцинированных. Это очень хорошо, потому что, повторяю, у нас впереди, к сожалению, подъем от вирусных заболеваний, подъем заболеваемости. И, соответственно, мы в том числе и будем больше болеть ковидом, потому что тот человек, который заболел вирусным заболеванием, грипп, парагрипп, ОРВИ, он ослабевает, иммунитет ослабевает. И, конечно, на этом фоне точно будет еще и ковид присоединяться, и это очень плохо, потому что вот два микстовых заболевания значительно будут протекать тяжелее. Уважаемые жители республики, на сегодняшний день это вся информация. Берегите друг друга, будьте здоровы. Всего вам самого доброго. До следующей встречи.